Шарль Бодлер. Танцующая змея. Цветы зла. Читает Павел Беседин. Твой вид беспечный и ленивый я созерцать люблю, когда твоих мерцаний переливы дрожат, как дальняя звезда. Люблю кочующие волны благоухающих кудрей, что благовоний едких полны и черной синевы морей. Как челн, зарею окрыленный, вдруг распускает паруса, мой дух, мечтой умиленный, вдруг улетает в небеса. И два бесчувственные глаза презрели радость и печаль, как два холодные алмаза, где слиты золото и сталь. Свершая танец свой красивый, ты переняла змеи танцующие извивы. На тонком острие жезла и истомы ношею тяжелой твоя головка склонена, то вдруг игривостью веселой напомнит мне игру слона. Твой торс склоненный, удлиненный, дрожит, как чуткая ладья, когда вдруг рея наклоненной коснется влажная струя, и, как порой волна, вскипая, растет от таяния снегов, струится влага, проникая сквозь тесный ряд твоих зубов. Мне снится жадными губами вино богемское я пью, как небо чистыми звездами, осыпавшее грудь твою.